Исполните путь. Ну, дальше, я не верю. Михаил Ильиченко, Мария Геннадьевна, 02 14 68. Слухаю вас. Это, пожалуйста, ваши документы. Представы. Причина зупинки. А, причина зупинки пункт 7 статті 35 Показуємо. Що? Ознайомлюємо, що я там порушив і де цей правопорушник. А нічого ви не порушили. Я тебе скажу, що ви щось порушили. Ну а на підставі чого? Це коли державної влади облезли, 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 облезли. На підставі чого ви мені заборонили? Пункт 7, так? Да. Да. Якщо повноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. На підставі чого ви прийняли рішення? На, бути підстава, 32 стаття да. підставі чого ви мені обмежили мою руху? Ну. Підстава. У вас має бути підстава. Ну. Нету такого в законе на пидставлении. Я снимаю нет. полицию, я не вас снимаю. Я снимаю полицию. Вас я не да. снимаю. Но. Но. Вчера мы были в суде, мы Но. общались с вашими, общались с, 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 а, с подполковником. Пункт а? 7, да, подстава. Понравилось, все хорошо. Ну нет у вас в законе. Мы все обо всем договорились. Все, все нормально, да. У нас никаких не было с ними вопросов, вообще не было. Никаких. А это что за люди ходят? Что они рух? Они по Вот сюда. мы читаем Конституцию, и вы почитайте. Для них есть 127 статья Купав. Что они делают на проезжей части? Я вам еще раз что они делают на проезжей части, вы покрываете преступление это. Что они делают тут? Что? А они, а это люди, это кто такие? Это рыбаки, Чей охотник где блокпост где это написано да. дайте документы на блокпост дайте да. где мобильный Покажите, где такое понятие мобильный Покажите, что это вы выдумали вы стали, где такое понятие вы? мобильный непонятно кто ходит по дороге 127 примените к ним 127 непонятно как ну, как он ко мне а относится? Да а это что такое? такое? А это что такое? А это что за ксерокопия? Это а Это что за ксерокопия? Это ксерокопия, которой мы можем... Нет у вас такого, не сделайте. Сделаем, Сделаем себе такое, любое, делаем. хоть папа римски это, да. это не надо. Чем, мне. чем, мне, чем, чем оно... Вы себе написали чего? <laughs> Есть наказ. Кто? Какой? Какой? Ну, оповещайте Начали мне культуры. о чем? О чем вы мне хотите оповестить? Я хочу вас... А с какой, с какой целью вы интересуетесь? С какой целью вы интересуетесь моими документами? Что с учетом? Что с чем учетом? С каким учетом? Не должен я никому. Я должен только своим родителям. Никому я не должен. Тем более вам. Вы кто? Мы вчера с вашим не общались. Я президент. Я президент. Я президент. Да. Наше счастье в Украине живет. Да. Вы думаете, что это счастье, что в Украине? Я счастлив буду, если я в республике Украины буду жить, а не в Украине. Да, в республике Украины. В конституции указано, что Украина есть республика. Я вам ничего не должен. Верховенство права у нас. Вам на вид 60 лет нету. Вы но. военно военнообязанным человеком. У нас в стране военное положение. Ну. это жду русского мира. Пошлите, не надо, езжайте. Жду, ты что не воюешь? Это ни одного помеки нету. Военно. Ни одного нету. Без ноги, без руки. Вы пришли на трудовую. Вы меня не останавливали. Вы меня не останавливали. Поехали. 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 Я не вы, вы, мне, вы мне не указываете, где инспектор? Инспектор! Как как Хорошо, но... Ну... У меня тоже есть. такое. Мы посвящение. вас уважаем, у меня что мы воевали. Такое Но это надо, не добро. говорит о том, что Доброго. надо. Доброго. Да. да. У меня с ними никакой конфликтный вообще они ко мне цепляются. Я не знаю, кто это такие. Сверили, это Какие полноважения у них? Какие полноважения у них? Нет, не у полиции. Вот, вот, вашу вот. Нет, ушла инспектор, кто меня это останавливал. Она подошла, убежала, подошла, убежала. Потому что он ничего не нарушил. Нет, цей спевобитный полиции меня не зупынял. Меня зупинял. Есть резница, конечно. Цей спевобитный полиции зупинял. ваші співробітні поліції має право перевірити ваші документи. На якій це підставі? Він Підстави. не закон, за Що він он... порушив? Назовіть, а що він... Зараз проходять мобілізаційні заходи. Ну, і курс проходить. Разом з а ось, як це разом? У вас договір є? Ли? У вас договор є? Військові як військові це військові? разом? Поясніть мені, як це разом? На підставі чого ви разом? Ось так от, ось так от, ось так от, ось так от, ось так на даний момент не можуть перевіряти документ. Ну не да, ну, посмотрим першим. еще, да. Не посмотримо, а він перевіряється да. першим, а потім... Закон підписаний. Звичайно. Печатку из мокрую. Все, да, да, правильно опечатано, не, не для нагороди печатаны. Ну так это завтра будет, да. да. Сайта. это будет завтра сайта у меня нету интернета я паперово я... сайт это я не знаю мы же не живем это, в сайте да, да. я живу вот в реальности на земле на земле украины ну, вот там и да там и западь роба мы право и ваши на законной такая. ТЦК сотрудничать? Вы кто вообще? Вы приватная структура. Вы кто? Вы кто? У нас... Належным так, уважаемые, вы нас задерживаете. Да. Да. Я сейчас не с вами спокойно. Зад... Мы вчера ну, разговаривали с, вашими... мы с вашим начальником центрального ТЦК. Да. Вы можете подъезжать общаться. Мы вчера общались с ними возле суда. Мы общались. Да, еще. И что, все, все нормально, мы все вы, вопросы выяснили, поэтому. был да, что? мы там присутствуем Да, у нас сейчас суд, мы едем туда. По какому... Ну, ну мы... какая вам разница? Мы да, да, с какой целью? Вы, вы нас задерживаете просто. просто по... да. Ну по нашей работе. Или и по, по, нашей нашей? по вашей тоже, и по вашей тоже. Смотрите, вам выписывается повестка. Да. да. Либо составляется акт про ведомого. Да. Можете подписывать, можете не подписывать. Да. Выписывай повестку выписывать? А что хотите? А как вы выписываете? Ну, я нормально говорю, выписывается либо одно, либо второе. Я да. не собираюсь с вами конфликтовать. Да. Мы не будем нервничать, мы будем настроение. Да. Да, это будет завтра. А сегодняшний? Завтра Мы живем сегодняшним прожить? днем. Мы живем сегодняшним. Завтра до завтра дожить еще надо. Возможно, да. Возможно точно. Ну пусть, ну это вы так считаете, я считаю иначе. Ну вас будут доставлять. Ну пусть это будет завтра, пусть доставляют, покормите там это социальность. И я с вами нормально, но вы меня задержите. Завтра, завтра, я не боюсь, вот я езжу нет, а сейчас а, не ни ни повестку, вы не выпишете мне повестку, акт составляем. Составляем акт? Да. Хорошо. Вообще, на каком основании? Не можно, нема паспорта. Нема паспорта. А? Нема паспорта. Не Нема как вы крутите трассу Ну, вот так я крою. На представе чего? На представе того, что вы должны мне составить акт, я вам должен давать свои документы? Конечно. Вы же отказываетесь от получения повестки? А вы кто такой? Вы выпишите мне на адресу, я у вас там чистюсь. Вы вы выпишите выписали. мне на... Вы и вы все, не а я... я пришел, я там был, я там белый и пушистый. Ну, так, я не забовьязан вам показывать, не забовязан. Выпишите мне одну повестку, вторую, что я не завертаюсь, на адресу моего проживания. У вас все мои данные там есть. У меня все там есть. Нет, нет, нет. Ваши обязанности входят только оповещать да, Вот да, вы оповестили, да, ваши оповестили. обязанности входят оповещать ну, оповестили, оповестили, спасибо Да, оповести. да ну, спасибо, оповестили Спасибо, оповестили Вы не пришли, пришли. составляется, как нет, нет, мы устно вы не оповестили жили, что я не я Нет, нет, это вы сейчас будете составлять это. Вы меня оповестили сейчас Вы конечно. пишете на адресу моего проживания Данные там у вас есть На новостроях 4 В четвертом кабинете там на третьем этаже По-моему, третьем или что-то не помню Смотрите Слухаю, да, и смотрю. Выписывается, либо составляется Вы и так затримуете. Я мне сейчас придется вызвать сох, потому Вызывайте что вы мне. Сейчас вызову. Сейчас инспектор. Вы, вы, вы докубачили. Меня остановил. Да, меня остановил инспектор. Надайте, что вы в сотрудничестве... Э, вы у вас э, смотрите, совместный рейд? Смотрите, ничего вам э, предоставлять такого не будет. Покажите, ну, наказ, а коменданта, покажите наказ, коменданта. наказ коменданта, покажите, что вы коменданта. Хорошо, вы вписаны. Хорошо, вы вписаны в этот давайте наказ. Я покажу наказ коменданта, где я там вписан. Нет, не надо торговаться с нами. Давайте то, а давайте Нет, то. Хорошо, давайте, ну, придерживаться давайте придерживаться закона. Давайте придерживаться. У меня есть все документы. Да, их ну, так я вам все. не забовязан предоставить. Пожалуйста. Где? Инспектор. А, а девочка снималась? Да, вас? на законную вы вымогу. На законную вы вымогу? Да. Конечно. Да. Проверка ваших документов. Подстава. Чего? Военные станции, они не, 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 не подстава. Я... В Донецкой области, там начинаете там, не. не знаю, свои права. А вы что не в Донецкой да, области? Что вы не а вы едете? Ага. А да, вот вот вы... Ну так что, вы все хотите, чтобы там были? А, а что, я должен защищать вас, а вы меня не А, а потому что вы на контракте, вы давали Нет, присягу. Нет, вы такой же мобилизировали. Ну а сейчас что, вы в ТЦК по трудовому договору? Нет. А как вы там? Как? Почему вы ш... тогда не вот защищали? В боевой бригаде потом перевели туда. Ну, ну Представляете, такое бывает. В ТЦК только по трудовому да. договору. Трудовой это договор. От вас отлетели все там, ВСУ, там, ВСП, да, вы вот это все. Не надо мне сказки. Да вот, мы общались. Я тоже общаюсь со своими повратами, мы все раз. Мы с ВСП общались, да. На да. Да, а я общаюсь со своими товарищами. Мне говорят, мы в жизни Сухианта. в ТЦК не пойдем. Рано или поздно они придут туда. Ухылянт не, нет не, такого даже понятия. Это кто такой? Кухилянт, вот, 24-я статья э, закона о полиции. Вон ахулянт, сзади ахулянт да, да. стоит. 24-я статья закона о полиции, что огласить, что вы должны делать? Полиция, у вас в законе прописано о полиции, бронюется. что вы должны... Полиция, броню. Да бронюются уже и фалбеты, и Глоба, и Пицца, и все бронюется. А кому? Хорошо, а вы кто? Если вы... Приват... Смотрите, вы приватная структура. Куда мне обращаться? Кто? В ТЦК? Кто? В ТЦК? Вам закон создали, но вас не утвердили как полицию. Вас нету. Вас просто нету. Я тоже рад, что вы надевились классно. Да почему надевились? Зеленский заставил нас учить э, законы и... Ютуб учить. Законы учить. Да. Да пусть а, даже Ютуб. даже... По, ну, по так если закон один, или для каждого я один, я скажу, вид окремый Вам записывается сейчас, або вы... повестка, або акт складается про векно, повестки. Выписывайте. Вот, дивите, права и свободы людины, та да да их, да их гарантии, вызначают и спрямованность да деятельности державы. Идите, пишите. Можно не можно. Документы я документы вам не документы. дам документы. Идите, выписывайте. Попишите, вы а у вас какое, какая у вас взаимосвязь Никакого. с полицией? Вы так почему? Полицией? Ну, и без передачи третьим лицам я. Конечно, никто не будет никому передавать. Ну и все. Держава відповідає перед людиною. От, і держава повинна захищати життя людини. Ну, ось так от і На законну вимогу, так, да, повинна причина основна. Ви відповідаєте. Міста, якщо він вважає, що є. Ладно, ми завтра будемо розвиватися. Завтра буде. Ви мене не зупиняєте. Позовіть того інспектора. Ви завтра приїдете? Я буду їздити. Ви мені прийшли офіційно. От це это... так сирокопія, що ви кліпаєте і на коленки пишете. Вот, вот, вот так. Я посмотрю. Позовите коллегу свою. Отпускает она меня? Нет? Задержана я? Не задержана? Вы не Вы меня не останавливали. Позовите девушку. И не, не отправляйте. Позовите инспектора, пожалуйста. Кто меня зупынял? Позовите девушку, пожалуйста, пусть она скажет, что он мне ты сама не задержал. Да, и рюкзак, и тревожный рюкзак буду носить, это и все, и физическую. Вещи? Да, разумный. В 22 році да, да. я ходил мешки набирал и стоял возле ТЦК вот там и тут на Новобуде. Полгода это было, а когда вот такой бардак начал твориться в стране, люди опустили руки, люди не верят этой власти. Честь и хвала вам, что вы там были, что вы это. Ну сейчас, что творится у нас в стране, у нас бардак. Да вот мобилизация, вот мобилизация. Я задержан? Да побачим. Да побачим, завтра. завтра с Есть свидетельство о браке? Показать? Пошли. Нет, за вам. Нет? Ну вам уже замуж за меня хотите? А зря. Хорошо!